Медведя, дисциплина, дисциплина, кот. Думай, медведь.

Готовьтесь к примеру. Гулинга отпускает в мастера спорта Анатолий Медведев. Он представляет город Омар. Ему 16 лет. Тренируется в обществе «Спартак». Он занимается три года, провел 36 поединков и 28 играл победу. Является финалистом чемпионата Украины в городе Львов. Тренируется как главный войско, как и вторая, как Лег, берем. Ножи, пустые, Налеве руки. Собрик, левое дерево. левая Да, да, да а, два, два, два. Два. Еще ещ ⁇ да, справа. Вот не стоять, а, Надо. Сломать, да. Сломать, да. Попал, попал. опа, вы не зарабатываете, не зарабатываете, Сдавайся. Может, может. Сейчас. Давай. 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 Бокс! вот руки, вот руки, уже, не берут медаль, руки руки три, вот. руки три, руки руки собраны, руки руки собраны, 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 руки работает. Сам активней. Стоп! Уважаемые зрители, поаплодируйте этому поединку. Мой Сколько нас дал нас. Бойцы терпели для вас. Приготовится к выходу на ринг четвертой паре Юрий Майкопов, здесь уже Виктория. Максим Осинский, матчевая зустричь веселой категории до 60 килограмм. в этом бою победу и звание чемпиона Черкасской области по боксу среди юниоров 2015 года в категории до 57 килограмм завоевал Анатолий Медведев Буратумов. Боксеры награждаются. За второе место награждается Константин Джупейла. Медалью за второе место, дипломом и памятным призом. Чемпионом области категории 57 килограмм стал Анатолий Медведев, город Тумань. Также награждается медаль за первое место, дипломом и памятным призом.